Всем привет! Вы на канале Сатори-сан. Сегодня я покажу вам свои новые фигурки, которые я слепила из пластилина. Надеюсь, вам понравится это видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и не забывайте про колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Ну а я начинаю. Вот и наши фигурки. Если вы помните, в прошлом видео у нас были вот эти фигурки. Это были слаймы из второй части Slime Rancher, которая уже скоро выйдет ранний доступ. Но мы их откладываем в сторонку и приступим к нашей сегодняшней теме. И первая фигурка у нас ангелок. Как вы видите, эти фигурки я делала на 14 февраля. Но видео выходит где-то в июле, июне или августе. Фигурки я делала на День влюбленных. Дальше идет сердечко. Вот такая оно у меня получилась. Оно подмигивает одним глазиком. И у него есть небольшие крылышки по бокам. Вот. Ну и последняя фигурка на это видео у нас колечко. Вот так оно выглядит. Мне кажется, оно чем-то похоже на большой бублик. Ну а на этом все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Оно, конечно же, было коротенькое, но скоро вас ждет еще одно новое видео про зомби против растений. Надеюсь, вам понравилось это видео. Вы поставите лайк. Подпишитесь на канал и не забудьте про колокольчик, чтобы не пропускать мои новые видео. Ну и обязательно посмотрите мои прошлые видео. Всем пока-пока!